Итак, добрый день, друзья. Если, конечно, он добрый, этот день. Вот. Ну, сегодня у нас видео по автомобилю Honda CR-V. Машинка, видимо, если бы это был одушевленный предмет, она бы сказала: спасибо, что ты забрал меня с такого опасного района, обстреливаемого, где находится у меня гараж, и где находится яма, на которую можно залезть, посмотреть низ автомобиля. Так 2 года я уже не видел, что там внизу. Приходится вот так вот на досточку ложиться и смотреть. Но сегодня видео о стуках в подвеске, которые ощущают буквально все автолюбители, эксплуатирующие продолжительное время автомобиля. И вот мы поговорим об этих стуках. Вот на моем автомобиле, этот автомобиль, понятное дело, был куплен новеньким, и вот на нем где-то через 5-6 лет эксплуатации какие-то начали проявляться стуки в задней подвеске. Ну, я поставил на яму и подергал стабилизатор поперечной устойчивости. Друзья, так неудобно вот лежать. Ну, для вас снимаю. Так что, если плохо видно или что-то, извиняйте. Лучше не могу показать. Вот, подергал стабилизатор поперечной устойчивости задний вот, и выяснил, что он у меня болтается. Что тут? Значит, тут вот резиновые стоят вкладыши. Он разрезной, этот вкладыш резиновый, как их там называть, подушки или там резиновые вкладыши, не столь важно. Лечится очень просто. Не надо покупать вот один стоит вкладыш под скобой, вот скоба на 2 болтах, и второй стоит. Вот. Подергали за эту железяку, если она у вас как-то дергается не так, как, ну, вообще она должна жестко стоять, то сразу раскручивайте 2 болта и смотрите состояние резинки вот этой, которая под этим, под этой железкой. Вот. Лечится очень просто. Я не стал покупать и думаю, зачем покупать. Ни на что она не влияет, кроме как не на приятные грюки. Я взял, вырезал такую себе площадочку такую из резинки. Ну, где-то, по-моему, 2 на 2. 2 на 2 сантиметра. Подставил вот здесь вот и затянул, и все. И вот я даже больше лет проездил, скажем, где-то более 10 лет проездил, и тут все классно. Как поставил ее 10 лет назад, так и езжу. Далее переходим. В прошлом году езжу, все нормально, тихо, спокойно. Потом смотрю, начинает что-то пристукивать. И при проезде каких-то неровностей дорожного покрытия, там ямки, то еще сильнее стучит. Что в результате выяснилось? Значит, осенью, скорее всего, я обслуживал суппорта и, не знаю, то ли не прикрутил, то ли вообще забыл. Ну, короче, получилось, что нижний болт крепления направляющей, он потерялся. Ну, естественно, скоба грюкала. Я быстренько колесо снял, приехал домой, снял колесо и подобрал болт. Короче, закрутил, все, стук ушел. Но вообще, конечно, было неприятно. Мало ли что может быть с автомобилем, отвалится еще что-то, какая-то запчасть. Вот, все устранили. На передней подвеске, друзья, стабилизатор я подушки не менял. Вот они, опять-таки, под кронштейниками вот такими вот находятся. Все там заводское. Ну, надо бы их поменять или туда подложить резинку. Вот одна, и там он дальше сверху я показать не могу. Там стоит еще одна. Вот. Это тоже надо проверять. Так, чтобы вот эта штучка, скоба, не гуляла у вас. Поэтому штанга стабилизатора
вот эта железяка, она должна стоять как вкопанная, то есть никаких движений, она работает на скручивание. Следующее, друзья, кто любитель перегружать автомобиль, то есть садить в автомобиль кроме себя еще 4 человека и бросать в багажник груз, то сразу приготовьтесь к стукам, к будущим из-за износа нижних и верхних рычагов задней подвески. Тут стоят сайлентблоки. Основной ушастый сайлентблок, он стоит у нас вот там вот далеко спереди. Вот, не могу вам ближе показать, под машину дальше не могу залезть. Ну и тут их, насколько я помню, стоит 3 сайлентблока. Один, второй где-то вот в этом месте и третий вот здесь. Вот это тоже надо обратить внимание. Верхний рычаг, там тоже стоят сайлентблоки, тоже мы не можем его как-то показать. Вот он, все, мы увидели его. Вот, вот этот сайлентблок, резина металлический, резина запрессована в металл, он немножко видно, да? А вот он тоже бывает изнашивается и доставляет неприятности. Также и с этой стороны стоит этот сайлентблок, второй, это рычаг верхний. Ну, нужен он для удержания колеса в вертикальном положении. Основной рычаг это нижний. Вот нижний рычаг на себя и принимает всю нагрузку. Также стук в подвеске может быть из-за деформации колесного диска, но это по причине неаккуратной езды, наезда на какие-то препятствия, бордюры, попадания в ямы. Видите, уже все облазит, машинке 17 лет, соли, вот это все это такое сказывается. Вот представьте, если сюда никто никогда не лазил и не проверял суппорта. Тут, конечно, закиснет все и будет беда. Вот. Также могут быть вибрации от того, что, допустим, если притормаживали колодки, мог сильно разогреваться тормозной диск. И бывают такие случаи, что его просто несколько, как говорят умным словом, так повело. И вот он не имеет такую ровную присадочную, так сказать, поверхность. И начинает как бы бить. И происходят в движении неприятные такие явления. Вот проблемка небольшая. Дырочка. Но это я видел. Вражеские, блин, осколки. И вот еще, я даже не видел. Не пробило металл. Вот видите, да? Мятина небольшая. Но мне это еще повезло, что через гаражные ворота немножко задержало вот это все. Следующий неприятный момент, который может быть, это у нас поломка пружины. Я имел такую неприятную возможность купить такую же машинку, где была нижний виток пружины поломан. Она как-то даже немножко ее перекосила, машину. Ну вот, пружинка поломалась, и тут из-за того, что стоят очень мягкие присадочные резинки, вот, куда ложится нижний виток, она была продавлена, и ну вот это вот постоянно было при подскоках, вот так вот она стучала. Поэтому если автомобильчик как-то стоит уже немножко криво-косо, обратите внимание, возможно, лопнул. Обычно лопается у них нижний виток пружины. И контролируйте, конечно, за амортизаторами. Вот эта вот штучка, я-то поменял, резинка гофра. Она у вас наверняка уже с дырками, там не с дырками, ну порвана. Потому как заводская гофра, она никуда не годится. Я поменял на мазовскую. Идем дальше, друзья. Сразу те, кто думает, что купил себе полнокровный джип, сразу хочу предупредить, что это не джип, а это обычный переднеприводный автомобиль
ну так сказать, повышенной проходимости. Но далеко не джип, поэтому грузить, буксовать где-то на целине ни в коем случае нельзя. Особенно грузить. Кузовщина слабенькая, это же не грузовик, поэтому вот мы сняли пластмассовую накладку. Я рекомендую тем, особенно людям, кто возит какие-то грузы и сильно загружает автомобиль, откручивать железную накладку. Вот крепление амортизатора верхнее крепление амортизатора, и вот и смотреть, что под ней. Если там могут уже быть и трещины, и я не буду сейчас раскручивать все это, но вот этот момент посмотрите. Вот тут вот в другой моей машине, которую я купил после неадекватного водителя, вот здесь были проблемы большие. Там появились трещины на кузове, потом туда начала заливаться вода, там ржавчина, мне приходилось это все переделывать, красить, даже где-то и подваривать. Вот такие вот дела. Машина не любит перегрузы, это я вам однозначно говорю. Также стуки именно в передней подвеске появляются из-за повышенного зазора подшипников в ступицах передних колес. Также не буду снимать колесо, но я думаю, вы понимаете, где стоит подшипник ступичный. Вот надо вывешивать колесо, смотреть в вертикальной плотности, как оно болтается, не болтается. Если болтается, подтягивать ступичную гайку, либо менять подшипник и выходить с такой ситуации. Далее, друзья, стуки в передней подвеске. Самый неприятный момент — это рулевые наконечники. Тяжело мне, конечно, спереди тут подлезть, места нет, но они вот ближе к колесу стоят, рулевые наконечники. Это там, где вы регулируете схождение. Вот этими вот гайками, если видно. Ну и рулевая тяга тоже. Вот здесь в основном рулевые наконечники, если разбиты, то может быть и происходить стук. Вот у меня поначалу попадал в ямы, ну тоже где-то лет через 5, через 6, возможно, не помню точно, я поменял их. Поставил новые рулевые наконечники. Не фирменные, но они ездят хорошо. Опять все, 17 лет, все облазит, все. Машинка стареет вместе с нами. Понятно? Ну ничего, ездим дальше. Ну, друзья, на этом я буду заканчивать. В принципе, все стуки, они лечатся. Не обязательно ехать куда-то на СТО. Поставить машину надо на эстакаду, пройтись, покачать, все руками подергать, все, как говорится, железяки. Вы сразу увидите, где у вас что-то не так. Вывесить колеса, покачать колеса. Ну, то есть, вначале надо определить, с какой стороны где стучит. На задней подвеске, на передней. И вы все сами увидите, найдете и, возможно, сами это все поправите, сделаете без посторонней помощи. На этом, друзья, всех благ, никому не болеть. Весна идет. Ждем очередное видео. До свидания.